Ответьте мне на один вопрос. Вы храпите? Вас это бесит? Я вот храплю, но мне на это все равно. Чего не сказать про окружающих меня людей. А вообще, эта проблема встречается очень часто и затрагивает огромное количество людей на планете Земля. На планете Земля. Что за дискриминация людей, которые сейчас на МКС находятся? А хотя нет, все верно, видите, в космосе храп невозможен. Когда вы спите, притяжение тоже работает, кстати. Ваш язык расслабляется, создается преграда дыхательных путей, из-за заблокированных путей начинается вибрация, как будто флаг развивается на ветру. И это и есть храп.